Всем привет, вы на канале Польза.нет, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. А самое главное, что вы должны запомнить, практически на все смартфоны, тем более интересные, я начинаю делать обзор на них же. То есть сейчас вход пишется на Realme GT Neo 2T. В чем его особенность? Dimensity, не будем расстраиваться, не будем с другой стороны радоваться. Смотрите прожарку. К сожалению, он ведет себя великолепно, обвес мне его не очень нравится, но точность GPS 1 метр, NFC рабочий, гуглы все встают вообще без проблем, Google Play устанавливается АПК-шкой за секунду, все китайские программы удаляются, а самый цвет, блеск, красота, если вы умудрились смотреть это либо в период распродаж, либо 25-го, 29-го, получается сейчас 30 число, вчера была прожарка на этот смартфон, в этом случае вы можете его купить до $300 вместе с таможней, и это очень круто. Насколько он отличается от Neo 2 и всех остальных, можете гуглить. По факту отличия небольшие. То есть в первую очередь это лучшая камера, здесь лучший сенсор, вы увидите все это в данных AIDA, в данных Antutu. Здесь стекло, тыльная часть. Разумеется, они что-то где-то допилили, что-то где-то вырезали и выкатили нам еще один дешевый смартфон, потому что Neo 2 дешевле 24 уже не купить. Понятно, там поинтереснее процессор, но если брать Дименсию, то вот эта вот штука топ. Я знаю, что фанатов уже хватает. По поводу стабильности, она космическая. 5 заходов во время лайв-прожарки на лайв-канале этого аппарата он выдавал в диапазоне от 6,5 тысяч баллов в Antutu до 620 тысяч баллов. Это круто. По съемке сейчас ветер, уже пасмурно, через где-то 20 минут в Петербурге будет закат. Съемка должна быть ужасной. То есть все серое, все мрачное, ветер лютый, но мне кажется, у меня такое смутное ощущение, что вы меня хорошо слышите, хорошо видите, и в целом аппарат по моим тестам по камере один из лучших у Realme. Понятно, что выше на голову это Realme Master Explorer Edition, который только, к сожалению, в китайской версии присутствует. Здесь у нас тоже только китаец, но в нем все есть. В 30-й раз поэтому я очень советую вам его рассмотреть, если вы еще не решили, что брать. Возможно, на сейле в декабре, если курс не просядет, если будут хорошие промики, если китайцы их найдут, то все хорошо, то вы его сможете приобрести. Если нет, будете знать еще об одном годном аппарате от Realme. Смотрим. Еще раз всем привет, вы на канале Польза.нет, розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 6 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Подписывайтесь с колоколом, а сегодня я расскажу вам о смартфоне Realme GT Neo 2T. Полетели. Распаковка. Коробка пришла целая, размеров стандартных, громоздких. В комплект входит смартфон, блок питания на 65 Вт, кабель для зарядки USB Type-C, чехол неплохого качества, я бы даже сказал хорошего, хоть он и темнит, скрепка, заводская пленка и руководство пользователя. Плюс 2 стекла подарил мне продавец, не знаю за что, но хорошо. Вообще эти черные большие коробки упаковки для флагманов Realme, как они считают их флагманами, это норма. Видите что-то желтое от Realme, это средняк. Видите черное, это уже не средняк. В продаже имеется два стандартных цвета корпуса, белый и черный. У меня на руках аппарат, разумеется, в белом цвете, его я и заказывал. Рамки сделаны из глянцевого серебристого пластика, а тыльная часть закрыта стеклом. Это уже начались отличия от Neo, да? Корпус марки, рамка у меня уже поцарапалась, но радует, что из рук без чехла не сильно он выскальзывает. Но я бы не советовал рисковать, да и в принципе мало очень людей носят телефон без чехла. Несмотря на свои размеры, в руке лежит очень удобно, даже держа в одной руке, использование устройства дискомфорта не составит. Опять же, если у вас есть Neo 2, если Flash Edition, то в принципе все то же самое. Размеры смарта составляют 158 на 73 мм в ширину, и вместе с блоком камер в толщину он 10,2 мм, а вес 187 граммов. Вообще пушиночка. В корпусе расположена кнопка питания, два микрофона, слот на 2 сим-карты, кнопки управления громкостью, разъем под мини-джек, разъем под Type-C и два динамика, один разговорный, один основной. Звучание в данном случае у нас стерео и Dolby Atmos на борту. Кнопки с минимальным люфтом, слот не прорезинен и К-порта нет, что является нормой, кстати, для Realme. И я еще сделаю акцент, что все-таки память сюда не запихать, и это плохо. Летим дальше. Оснащен смартфон дисплеем AMOLED на 6,43 дюйма, имеет разрешение 1080 на 2400. И внимание особое на то, что здесь AMOLED, не Super AMOLED, не путайте. Плотность пикселей составляет 480 dpi или 409 ppi, если смотреть по Antutu. Пиковая яркость равна 1000 нит, и это космос. При ярком освещении в помещении яркости хватает, но вот в солнечную погоду может появиться желание сделать яркость еще больше, хотя больше уже некуда выкручивать ползунок, а автояркость не всегда сработает идеально. Понятно, что 1000 нит, возможно,
возможно только при подключенной автояркости. Частота обновления экрана 120 Гц, тач 360 Гц. В настройках можно вызвать частоту обновления либо 60, либо 120, или же автовыбор. Автовыбор лучше, меньше будет разряжаться. Показатели шима следующие. На 100% яркости 4%, на 56, на минимальной 19, на нуле 13. Но это при включенном DC-димминге. Если вы его отключите, печаль ваших глаз будет. На лайв-канале есть прожарка данного аппарата, там я проверял шим с отключенным DC-диммингом, и это мрак. Автояркость работает не всегда хорошо, так как иногда либо слишком медленно выкручивает нужный уровень яркости, либо слишком резкими рывками пытается подстроить под себя освещение. Под разными углами тон картинки бросает в холодный оттенок, Always on Display на борту, мультитач без проблем берет 10 пальцев, и это стандартно. Сканер отпечатка пальца и распознавание лица работает стабильно хорошо, в очках узнает, это главное. Фронтальная камера расположена в левом верхнем углу экрана, довольно больших размеров, но из-за своего расположения в целом выглядит прилично. Рамки вокруг экрана минимальные, подбородок выделяется, но он не громадный. Полет нормальный, летим дальше. На борту процессор MediaTek Dimensity 1200 с AI искусственным интеллектом, с техпроцессом 6 нанометров и 8 ядрами. Максимальная тактовая частота равна 3 ГГц. Также установлен графический процессор ARM G77MC9, интерфейс Realme UI 2.0 на основе Android 11. Русский язык доступен. Оперативная память не из самых лучших, LPDDR4X, и доступна на выбор либо 8, либо 12 гигабайт. Внутренняя же память шустрая, быстрая и хорошая, UFS 3.1. И на выбор имеется 128 или 256 гигабайт. Повторяюсь, расширить ее картой нельзя, некуда ее здесь запихивать. Смарт поддерживает Wi-Fi 6 серии, 5G на борту, который до сих пор нас не особо и трогает, и не особо он нам и нужен. Сеть мобильную ловит отлично, Band 7 на борту, а вот 20-го не завезли, опять же актуально только для жителей сел, либо мест, в которых очень плохо ловит сотовая связь. Далее имеем запись звонков, но они не оповещают устройство, что хорошо. Шпионы, ура! В общем, проще говоря, если будете кого-то записывать, этот человек об этом не узнает на данном смартфоне. С данной прошивкой из Китая. Из навигации имеется двухдиапазонный GPS GLONASS, Beidou, Galileo QZSS. GPS-тест на холодную показывает точность 1 метр в городских условиях среди высоток. И хватит мне напоминать, что это Dimensity MTK Forever, а на Qualcomm 3 метра. Бывает 1 метр на Qualcomm. Все зависит от обвеса. Емкость аккумулятора 4500 мАч. PC-марки выдал 8 часов 30 минут и осталось 20 минут. И тест я провожу при не автогерцовке, а вот все по максималке. За 13 минут от родного блока питания на 65 Вт смартфон заряжается с 0 до 50. Полностью с 0 до 100 заряжается за 29 минут. Беспроводной зарядки, к сожалению, нет, как и нет защиты от влаги. Для загрузки Genshin Impact требуется аппарату 48 секунд, что довольно быстро. За час игры в Genshin Impact улетает 28%, что немало, но и тест я проводил на высоких настройках графики, 30 FPS и 120 Гц, обновление экрана и максимальной яркости. Ну, допустим, у Xiaomi Redmi Note 11 Pro, обзор на который вышел вчера, вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу. Дела в этом плане обстоят лучше. Если вы еще его не видели, то обязательно переходите по ссылке и смотрите. Цена у него примерно такая же. Возвращаясь к играм на GT Neo 2T, возможно сказать, что в тяжелые игры играть на высоких настройках комфортно. Яркость телефон не сбрасывает, фризов не было, но он ощутимо нагревается, и это хорошо чувствуется даже через 15 минут игры, при условии, что телефон в чехле. С другой стороны, даже при 5 стресс-тестах Antutu онлайн, которые я проводил опять же на стриме, при прожарке этого девайса, максимум он грелся до 49 градусов в чехле. iPhone 13 Pro в тех же условиях без чехла грелся до 50. Теперь о тестах. В тротлинг-тесте гонял его 2 раза. Первый раз 120 минут на 100 головках. Смарт выдал неплохие результаты, вы их видите на экране. Но второй раз он устал и не порадовал, так как выдал 146 гипс минимально, максимально 313 гипс и в среднем 268 гипс на 100 головках при 15 минутах. Результаты тестов в 3D-марке вы видите на экране. В Antutu выдал не самые плохие цифры в 629 тысяч попугаев. Притом я гонял на стриме его 5 раз, и там был диапазон от 6,5 сотен тысяч попугаев до 620 тысяч попугаев, то есть в принципе смарт не сбрасывает производительность, даже когда перегревается и устает. Подробнее можете увидеть еще раз на лайв-канале все 5 тестов. Storage-тест показал 63 тысячи, на холодную часовой стресс-тест прошел не идеально, результаты вы видите на экране, но он под конец уже просто разрядился, чтобы вы понимали. Основной блок камер с тыльной части состоит из 3 модулей, основная на 64 мегапикселя с углом обзора в 80 градусов, ультраширик на 8 с углом обзора в 119 и макро на 2 мегапикселя с фокусным расстоянием в 21 мм. Запись видео доступна в максимальном разрешении 4К 60 FPS, фронталка 16 мегапикселей с углом обзора в 78 градусов и максимальное разрешение для съемки видео 1080p 30 FPS. Короткие примеры работы камер вы сейчас увидите. Очередная ночь, я снова Мурина, 1080p. Лютый, я считаю, фейл для телефонов Realme, но это все не критично. Почему? Потому что зато единообразно. Плюс мы помним, что здесь MediaTek Dimensity 1200.
Mediatek я недолюбливаю, но мне очень нравятся те данные и те результаты тестов, которые показывает этот телефон. Вообще, очень забавно, что они вышли на рынок сначала с Realme GT Neo 2. Он был дешевым, китайская версия. Потом вышла глобалка довольно дешевая, и потом он стал стоить на 40% дороже. И это в Китае, а в России вообще в 2 раза дороже. То же самое, мне кажется, будет с 2T. Они сейчас его благополучно обкатают в Китае. Это китайская версия. Стоимость его сейчас, даже с этим космическим курсом рубля, около 20 тысяч рублей. Растаможка еще съест рублей 900. Если будут жирные промокоды, то реально будет купить, наверное, за 19-18. Опять же, в этот сейл на Black Friday. И в целом, мой вердикт для данного смартфона: есть здесь роллинг шаттер, нет здесь роллинг шаттера, насколько хорошо вам кажется ночью он снимает, насколько у него хороша стабилизация, если сейчас буду таскать его в 2 руках и убеждать вас, что все хорошо. Мурина 4К, 60 FPS, основная камера, относительная ночь, 12 часов ночи. Телефон Realme GT Neo 2T. Я чумею с их названий, что до этого был у меня смартфон Redmi Note 11 Pro Plus. Дальше уже, наверное, будут аббревиатуры, слэш, проценты, градусы, может быть, не знаю, там добавят синус, косинус или как вариант интеграл. Но это уже перебор, друзья. Наверное, желательно бы, чтобы они как-то понятнее названия придумывали, либо писали хотя бы 3T. Smart на Dimensity в целом, если стоять, стабилизация с 2 рук отличная. Ночная съемка, кстати, меня не сильно расстраивает, что довольно удивительно. Давайте попробуем увеличить максимум X10. Даже неплохо, даже не он, даже ночью. Стаб оценивать вам, микро оценивать вам, ветер сильный. Сейчас единственное, проверю довольно топорно автофокус в ночи. Раз. Наверное, непонятно будет. 2. Да вроде неплохо, кстати, даже учитывая, что стекло. 3. В целом, более чем потребно. Ночью вообще как-то хорошо, подозрительно снимают. Или... Ну, я посмотрю потом на мониторе, вам будет виднее, во всяком случае, после рендера и после обработки YouTube. Но пока основная камера радует, прям радует. Наш любимый двухоконный режим, чем он хорош? В первую очередь тем, что мы видим очуменную разницу между стабилизацией, основной фронтальной камерой, 2 это съемка, и 3 то, как может вообще в принципе смартфон вывозить одновременную съемку с 2 камер, притом возит он довольно неплохо. Еще раз повторяю, что мне подозрительно нравится 2T основная камера. И я не знаю, но рано или поздно это должно было случиться, чтобы они стали снимать на уровне Xiaomi, потому что все-таки руки прямые, продажи у них идут. Realme GT Neo 2T, день, освещение великолепное, идет снег и съемка с одной руки. 1080p 30 fps это максимум, что может его фронталка, если снимать с 2 рук. Стабилизация, конечно, станет лучше, но в движении, как вы видите, особо не бодрит. Пробую остановиться. Роллинг шаттера, как и ночью, нет. Как работают микрофоны, вы слышите и сейчас. Еще раз напоминаю, что особенность этого смарта, опять же, наверное, в ближайшую неделю будет в том, что у него довольно веселый ценник до 30 ноября. Что будет дальше, черт его знает. Dimensity я не фанат, но когда Dimensity на 1200 стоит до 20, а конкретно там выходит в 19 с промиком, меня она радует. Опять же, все танцует от цены. Если брать остальные аспекты, да, это как Neo 2, это как GT Neo 2 просто. И GT Neo 2T, по большому счету, очередной клон. Ну, он чуть-чуть меньше. У него какие-то спеки интереснее, какие-то нет. У него пока все еще нет глобалки. Когда будет глобалка, наверное, как и у GT2 Neo 2, получится, что он просто в ритейле у нас станет X2 стоит где-нибудь 40. Тогда смысла в нем не будет никакого. В Realme я не фанат этого бренда, но у них оболочка мне нравится больше, чем MIUI, она стабильнее. У них чаще не очень камера, но сейчас даже фронталка
на 1080p 30 FPS меня радует. Если вы не собираетесь на 65-дюймовом телевизоре все это дело смотреть, даже это будет потребно. И в целом, опять же, всегда решать вам, смотря какие у вас средства и какие цели и задачи. Но вот эта вот штука по мне подходит уже под все цели и задачи, которые я знаю. 4К 60 FPS, разумеется, ширик не работает. По стабилизации с одной руки вы сейчас видите. Если стоять на месте, ну, скажем так, стаб здесь необходим, если вы решите в 4К 60 FPS снимать. Если решите снимать со супер стабилизацией на 1080p, ну, по мне, это бесполезная трата времени и денег. То есть, по большому счету, лучше купить какую-нибудь штуку за 5000 рублей. Хотя, опять же, многим хватит и такой картинки, потому что если снимать уже с двух рук, до этого я нес одной рукой телефон, теперь поддерживаю пальцем второй руки. Все намного лучше. Сейчас проверим, как у нас автофокус работает. Вообще никаких претензий к нему нет. Ужасная картинка, ужасная. Где же найти красивую картинку для того, чтобы... Вот так, наверное, делать будем. Автофокус раз, автофокус 2, автофокус и 3. Это не реклама. Ну тут написано кофе. Нет, все-таки полуреклама получается. В общем, здесь я пью кофе. Без рекламы. Потому что оно по дороге. И насколько хорошо отрабатывают микрофоны, учитывая, что сейчас довольно приличный ветер, наверное, метров 6 в секунду, вы слышите. Можно даже слегка пробежаться. Нет, бегать с телефоном дело гиблое, бессмысленное и бездумное. Если бегать, то опять же, то только брать в руки стаб. Возможно, кстати, это неплохая идея для доп-тестов камеры. Если какой-нибудь Osmo Mobile у вас на руках, вы цепляете на него телефон и делаете вид, что у вас не хватило денег на какой-нибудь экшн-камеру, и вместо этого вы купили флагманский телефон и повесили его на стабилизатор. Хотя разумности в этом ноль. Но, с другой стороны, все относительно. X5 встал. Ну, неплохо. Минусы: нет ЭК-порта, слот не прорезинен, рамка быстро царапается, нет 20-го бенда, понятно, что нет защиты от влаги, нет беспроводной зарядки, но это все стандартно для такого девайса. Цена по ссылке в описании к видео в районе $300, если успеете во время сейла, будет хорошо. Сейл будет идти еще 3 часа, потом будет в декабре следующий сейл, возможно, будет глобалка этого смартфона, но не факт. И после того, как появится глобалка, я надеюсь, что у них будет какая-нибудь предпродажа крутая, и мы сможем купить и глобальную версию этого смарта за 300. Не говоря о том, что я не люблю Dimensity, учитывая ценник и возможности данного смартфона, он мне понравился. Резюмирую, Neo 2T будет слегка лучше Master Edition. Я не буду рассказывать, чем он отличается от Neo 2, потому что там разные процессоры. Не буду рассказывать различия про Neo. Кто хочет, пусть копает. Если у вас есть эти смарты, конечно, не стоит на него смотреть. Недалеко он ушел, если вообще в каких-то моментах ушел. То, что стекло появилось, то, что стало лучше камера снимать и сенсор получше, можете посмотреть раз примеры, еще раз пересмотреть того, как он снимает, и 2 посмотреть спеки в AIDE, которые я еще раз вам скринил, и сравнить для себя. Это у меня аппарат на руках. Это не данные из интернета. Учитывая камеру, я однозначно бы советовал из всей этой линейки сейчас этот, либо Neo 2, потому что Neo 2, конечно, с тачем на 600 Гц это зло. Однозначно девайс сюда. Не забываем подписываться на канал, не забываем подписываться на телеграм-канал скидок, там все еще живые промокодики. Смотрим телеграм взаимопомощи, там люди друг другу помогают, что как купить, что дешево и у кого какие проблемы. Делимся разочарованиями и радостью. Приходим на стримы прожарки. Следующая стрим-прожарка будет Xiaomi Mi Mix 4 по просьбам пользователей Xiaomi-тов на лайв-канале. 30 числа будет розыгрыш, напоминаю, там будет 2 часов и 5 Mi Band. Остальное посмотрим уже по результатам прошедшего месяца.